Всех гостей с днем рождения поздравляем и от всей души желаем. По-сибирски быть здоровой, по-кавказски долго жить. По-цыгански быть веселой и по-русски водку пить. Пожелаем многократно нежных взглядов, теплых фраз. И улыбок лучезарных, и здоровья тысячу раз. Чтоб желания исполнялись, а печали разбегались. Чтобы молодость осталась и здоровье прибавлялось. Мамочка милая, добрая, славная, сколько исполнилось, это не главное. Главное то, что с любовью твоею все в этой жизни мы преодолеем. Любовь, заботу близких прижми к душе как дар. Тебе поклон наш низкий, любимый юбиляр. С днем рождения, мама! Давай так. Давай без микрофона рассказывай. Расскажи без микрофона. Давай. Юбилей не просто так. Давай. Попробуй с микрофоном. Главное, чтобы было желание. У нее красивая музыка, она красавица, дочка. Ну, я еще хочу вам сказать, мои родные, что я хочу, Дорочка, сказать, чтобы ты отпраздновала еще много-много счастливых юбилеев, чтобы за твоими столами и праздниками сидели твои дети, твои внуки, твои правнуки, чтобы ты должна стать бабушкой, прабабушкой. И чтобы ты была счастлива, моя родная. Ну, я тебя слышу, как у нас тамада, кто-то мне говорит на ухо. Нет,
Ну, спасибо. Я должен, не хочет меня остановить, сказать: мама, хватит, стоп. Дай другим еще что-нибудь сказать. Хочет. Ведь недаром же слово «тамада» у меня сочетается словом «судья». А не служит судью, не служит «тамаду», вот ведь большое несчастье. Поэтому я решила остановиться. Я остановил список своих поздравлений, я передаю остальным сидящим здесь гостям. Пожалуйста, очень дорогие, я вам абсолютно волонтерски передаю возможность сказать то с моей дочерью. Что я могу тамаду, я хочу просить, как близкая родственница, может быть, дать мне пару слов позже, по самой окончании вечера. Если ты мне дашь, я буду счастлива. Будь здорова, моя дочка, моя любящая, моя любимая, красивая и красивая донечка. Интересно, как они... Начинается река, ну а с ручьба.
Я вам не знаю.
пытаются просто найти камень, найти земле свою вину. Thank you.
Okay.